действительно международный. Какие только города участвуют. Тут можно перечислять, играя в игру. Извините, давайте попробуем. Полтава. Алчевск. Алчевск. Курск. А, на -ка тоже, да. Киев. Валуйки. На И, что-то я не помню, давайте, давайте заново. Аман. Никопа. Львов. Валуйки. Опять Валуйки. Тбилиси? А ну, потому что у меня там хороший певец, Сосок или знакомый. Ну, если серьезно, друзья, если серьезно, вот тут сейчас держитесь. Действительно, очень много участников, очень много городов. Итак, из России Курск, Волойки Белгород, из Беларуси Мицк, Бобруйск, из Грузии Тбилиси, из Иордании Аман, дальше Украина, Луганск, Болтава, Алчевск, Маринка, Донецк, Купят, Сумы, там же село Бобрик, Мельницкий, Орженикицы, Горловка, Новодружка, Никополь, копать! так Да, что, что такое? Сейчас я хочу! Пожалуйста! Киев, поселок Мирновский, Светлодарск, Подводнецк, Алчевск, Вол, Львов, Симферополь, Сумы, Днепропетровск, Донецк и, конечно же, Харьков! Кстати, кстати, а можно я Харьковскую область? Давай! Пожалуйста! Хорошо! Поселок Бабаи, поселок Новопокровка, Песочин, Балаклей, Дергачи, Коммунар, Чугуев! Давайте поаплодируем! Мы эту скороговорку учили три дня, честное слово! Дамы и господа, и вы знаете, а, мы забыли представиться, разрешите представиться, ведущий сегодняшнего фестиваля в Слобожанской студии, я Дмитрий. Я Артур, я Валерия. О, спасибо большое. А скажите, а для чего нужно участвовать в нашем фестивале? Какие плюсы? первое, раскрытие новых талантов юных и исполнители со всех регионов Украины и других государств. Конечно. А еще фестиваль является местом встречи детей, преподавателей вокала, продюсеров, известных певцов. И, конечно же, знакомство с разным вокальным искусством всех народов мира. И еще очень-очень много плюсов, Лера. Поэтому мы теперь все это расскажем за кулисами. Хорошо? Добрый день. Я очень рад, что мы Опять вместе, хотя этот конкурс, э, он сегодня открывается. Я поздравляю вас, сегодня у нас праздник. Ведь мы сегодня пришли и мы, вокалисты, в жюри, которые будем вас оценивать. И вы участники вокалисты. Мы одна семья. Поэтому давайте в течение этих двух дней жить дружно. Ни в коем случае. Не надо волноваться. Покажите все то, к чему вы стремились. Все то, чему вы научились. Я думаю, что у вас все получится. Мы за вас будем болеть. Когда сбываются мечты, когда приходит этот день, когда с небесной высоты к нам упадет удачи день, не знаю точно никогда, Но если свято веришь ты. конкурсанты мы хотели рассказать что же еще интересного вы знаете есть для каждого еще подарок это вот обратите внимание календарь а, слабожанские сузирья заполни его созвездием своих друзей Здесь также участники могут обменяться своими номерами телефона, поставить свои подписи и даже подставить свои автографы. Так что не волнуйтесь, там, где вы регистрировались, подойдете, каждый свой лично получит и пишите телефоны, подписи. И потом на самом видном месте дома будет память. Вот так, куда ты руки суешь Так, да, как больше видишь, по зубам огребешь А ну-ка, справа найди, держись прямее, давай Ногами шевели и рот не раздевай Свободнее вот так, и вперед Теперь присядь пониже и по-разному председатель оргкомитета фестиваля Татьяна Шуть и директор фестиваля Анна Подсуха. Добрый день! Мы рады вас приветствовать на нашей слобожанской земле в городе Харькове. Здравствуйте еще раз. Уважаемые гости, уважаемые дети, уважаемые родители, конкурсанты, в общем, все-все, кто приехал к нам на фестиваль, мы желаем вам удачи. Будете, будьте сильными, будьте убедительными, будьте красивыми, и ждет вас успех. Первый международный фестиваль детского и юношеского вокального творчества Слобожанской Сузирья объявляется! Ну, и чувствую, сейчас гимн будет, друзья. Примера, поддержите нас, пожалуйста. Мы приглашаем всех-всех на сцену. Запоминайте, слова очень простые. Поем все вместе. Вы готовы? Мы троем поем, да? Поехали. Yeah,